Просто был коня. Шо таке? Та хоть би що. Що ти тут забув, Йопту? Дядька. Тебе не шукав, сказати, тебе шукав в тебе шукав, чого б не пошукав. Біля зіньки, біля цитички, гарненько такой. Та чи час это на то. то. Чого? Чи хватає времени так на ней. А ти звідки такий? А я звідки. Ну звідки? А я не кажу, откуда я. А чого так? А тому що не треба, не хочу. Ну просто Росія написано, якось так воно. Та то, що написано, ти ж сам бачиш, що я по-російськи не шарю. Та шариш, мабуть, просто не хочеш. не <плес> бачу. Ну, бачу, слава Росії, а ти кажеш, не шаш. <плес> ну, тепер ви знаєте. Звід... Ну так звідки ти? З Росії ж написано, що. Ну з якої частины? Вона ж волочезна, одна, яка там, сьома, чего то одна матушка. У тебе Матушка Россия? А, Москва? А, а, не а где это у вас? А у нас тут на Росії. Який же ты секретный, просто штир... Штирлиц якийсь. Конечно, вообще расскажи, я что. И что, я В тебе сделаю? в армию, а, тебе, за... ничего, в армию тебе заберу, или Та стекашники приїдуть заворуть. Та в Росії ж нема ТЦК, це військомати. Ну, так у вас є. Так я в Белгороді живу. Так, а, -а, -а. ну ми скажу, да, якщо ви в Белгороді. Ну, бачиш, я розмовляє розмовляю якою мовою цікавою, а ви? Та ні, ви, не знаю, що ви я представляю, если того ви представляєте Росію. Та ну ні, я я, я дійсно я дійсно українець, але живу в Росії. У нас с русскими никто у четверлетки не разговаривает, они всегда шухають хохлом. Да. Почему ми під них і усилим? А я Україну вже а то і сажу на українській, розмовляю, як і ти. Ну, ми не розмовляємо, ми балакаємо. А я розмовляю, тут же Белгород. Ну, суджа что, не знаєте, що воно же Суджа Курська область. Ну, так. Це, шо, це ж, не Білгородська. Нам Нам хоховано, що Суджика. Потому, а, що... а, суржик, ти кажеш суржик. No. Ну, да, ти суржиком розмовляєш більше, ніж я. Мене... Не розмовляю балакаю. Ну, ти балакаєш, да, у вас балачкою, це називають. Uh -huh. Ть, говіркою, а у нас часто говірка, а часто. Вірку, я не знаю, слова, Ну разу навіть не чув. Скільки цих от це балакають, у вас вивчить, щоб позайовувати їх. Ну, віркою не можна. Ні, у нас кажуть говірка, у нас не кажуть балачка. Я навіть вивчив в ви этот жовтня, це октября. Ну, я це знаю, я тут, я тут все життя живу на кордоні, звісно, я знаю українську. Ну, вересня, це сентября, да? Як, як ти сказав? Вересня. А я плутаю, я, я плутаю. Серпень, вересень я плутаю. Серпень, вересень, Ну, а як буде ноябрь? Листопад. Бо ще не дойшов до ноября, бо тільки почав вчити. Що ж тебе пам'ять як у той акваріумної рибки? Не, я знаю, что это сентябрь, а жовтня – это октября. Ну, это ж от слова «желтый». Так я два месяца назад учить начал, тихо. А как на Кубани называют? Сентябрь, октябрь. Ну, это в городах, а, а а а а в селах, а как? Так же само. Я когда в детстве приезжал, у меня тетка на Кубани жила, царство небесное. А ты именно? Ставрополь, северная часть Ставрополя, там на границе с Ростовской областью. Так Ставрополь, это Ставропольский край. Ну, все равно же Кубань. Нет. Ну, как? Ну? У них 26 регион, а у нас 23. Не, ну, я, я понимаю, что это разные регионы, что Краснодарский и Ставропольский, Ставропольский край разные. Но, но река-то Кубань. Это все... Ставропольский край. Но река-то все равно Кубань. Ну, так что. А, э, кстати, вот, далеко Кубань, За сколько Метро Метров 150, да? Метров 150. Двести, можно максимум. Так меня там иначе на Александра называли в станице у нее. Это же хорошо. Я вам скажу, у нас даже инваликсон любят. Так где их любят? Они бывают... Где их любят? Они ну, где, там... ну, где, ну, где их любят? Ну, ты нормальный вообще. Они бывают, тут попадаются. Ну, они, они, они вот такие все распальцованные. Конечно, ты же, ты говоришь, ты живешь на моей шеи, ты зарплату получаешь от нас. Я говорю, ты столько, у нас заводы стоят. Мы вас а кормим, все это, все эти вещи, да. А нас это тыкву, ну, что полностью, консервация, все, что от нас идет это, с Краснодарского края. Со Старопольского края, с Краснодарского края, в основном. А вы не в Краснодаре, не в городе живете? где -то... Сам Краснодар, именно. самой точки сердца сейчас, на данный момент. В Краснодаре, именно. А у вас там тихо? Да, ну так. Ну, интернет глушает с восьми... 8... До 9, наверное, до 10, с 8 вечера, до 10 утра, до 9 интернета вообще нету. Нет, у меня у, у меня знает. автономный интернет, поэтому я не завишу от э, правительства и провайдеров. А так до этого было нормально. Это, наверное, уже месяца два так. Ну, вообще, у нас а тоже у нас, нет, же, у нас тоже мобильный интернет глушат, но. Дроны летают прямо, я, я со страницы сам. А то-то у то, нас дроны то, летают то, прямо над крышей. То-то у нас не был. Там, да, ну, конечно, у вас все это же. Откуда вы? Белгород. А, я думаю, сейчас на что-то. Зачем? Я знаю, там же у вас граница Белгород, Курская область. Ну, что Курск туда есть? немножко западнее и севернее, ну, там граница тоже есть, да. М -м -м. Да там можно и думать. Белгород. Ну, У вас-то хоть море там как-то защищает? Так что там защищает? И и тот... У нас ни хрена. Mm -hmm. У нас ни хрена. Будем... Будем ждать, надеяться, что скоро закончится. С чего у тебя такая уверенность? Так тихо можно уже. Это другой вопрос. Я с, тут, тут я с тобой абсолютно согласен. Но надежды, что это закончится, у меня нет. Да и то, -то. А так. А знаешь почему? Mm. Ну так, между нами. Mm. Смотри, когда наша армия возвращалась домой, а не оставалась. Где-нибудь там в Германии или еще где-нибудь, где победу одержала, Они все до батюшки... Армия все... нынешняя? Любая, любая, любая армия России, когда возвращалась домой, они всегда царя сносили. Mm. Вот поэтому он не будет этого заканчивать. Конечно. Вот если а он сможет оставить армию хорошо. в Польше где-нибудь или в Германии, в чем я сильно сомневаюсь... Ну, я в политике вообще не смотрю, честно, я даже новости не смотрю, потому что неохота. Поначалу Женка говорит ты за новостями, а сейчас, ну, смотрю, ну, вообще, вот, наверное, уже, ну, вот, больше, да, не смотрю. Потому что неинтересно. Ну, передавай Женке привет. Валя, валя, а... зовут Женку. Да. Ну, передавай привет, из Белгорода. Хорошо. А откуда вы знаешь что Валя? Она знает, скажи ей. Ну, она знает, скажешь ей привет. Передашь из Белгорода. Она а -а -а, я скажу, казачок. Ну, казачок, у нас казацкий край, так же, как и у вас. Я скажу. Я, я прохал, а нормальный. Х... Так я хохло, я ель, о, так же, как и ты. Ну, так а я за что хожу? Ну, так я из о -о -о. России. Ну, так а что, ты в Белгороде живешь? Ну, так бывает. У нас тут половина сел на украинском языке разговаривает так же, как и у вас. У вас Конечно, только на... Но... Россию? Ну, я же из Белгород. Белгорода или где? странный парень. Валя, привет, не захотел передавать. Кабалюха наша баба. Старенькая, правда. Ну, ладно. Антифейк. Волочезна подяка. Витаю и величезна подяка.